традицию у нас на питание бульвальники. Сегодня на питание бульвальники будет вести Зинченко. Готовы? Всегда. Как тебе голландская евродивизия после российской премьер-лиги? Больше шансов для твоего развития запутывает Андрей Кустовицкий. Хороший вопрос, Андрей. Ну, я хочу тебе сказать, то, что развиваться можно везде, в любом чемпионате. Это зависит от желания, ну и, конечно же, условий. Условия и русской премьер лиги и голландской на хорошем уровне, поэтому сложно ответить мне, где лучше, так сказать, поэтому я так сдержу нейтральную позицию, поэтому можно везде развиваться хорошо. Наступное питание Оксана Дайнеко. Еще любишь работу, когда в тебе выпадает mm, Люблю находиться всегда с мячом, поэтому, когда у меня есть свободное время и силенки, стараюсь проводить с мячом. Тобто все одно футбол? – Все одно. Да. крути, круті, всім така. Ігор Стефюк запитує, що ти можеш сказати про тренера збірної Андрія Шевченка і про той футбол, який він пропонує вам грати? Uh, і які задачі він їм перекладу? Конечно, у нас задача випасти на чемпіонат міра це перші найголовніше. Я надеюсь, что у нас с каждой игрой будет налаживаться в плане игры и контроль мяча, мы будем больше с друг другом взаимодействовать и более такой, такой, атакующую игру показывать. Поэтому, как бы, что я могу сказать о этом тренере, это что я считаю, что прогресс есть на лицо, и в целом, если взять из этих четырех игр отбора, мы показываем неплохую игру. Да, есть ошибки, да, есть какие-то неразберихи, но это все поправимо, я считаю. Наступне питання від Михайла Кузьменка. За кого граєш в FIFA 17? Чесно сказати, більше всього люблю грати за Манчестер Сіті, але в основному я під спортсапединка. Теж свої тактики можна визначити. Особисто вибираєш футболістів для команди, яку тренуєш. Раз Особисто ну, угу. себе прокачиваешь и покупаешь до команды, яку тренуєш в режиме карьеры? А, нет, нет, я в карьеру не играю, в основном все. Наступное питание от Сергея Руденко. Чи знаешь ты полностью гимн Украины? Да, конечно. сказать? Ну, вроде как бы, если ты не поешь гимн, ну, как бы неправильно его петь уже под мелодию, поэтому я знаю, поверьте, да. Наступного разу ты на самом музыке заспеваешь? Да, да, если будет мелодия, конечно, стоит. Наступное питание от Оли Кононюк. С кем здесь бирна, ты сборник, ты на наибольше? Да сложно выделить кого-то одного. Я стараюсь со всеми, поэтому, конечно, это все в основном донецкие парни, которые, которым, с которыми я, так сказать, находился больше всего времени в шахте. Питание от Марии Олексюк. Как часто плачешься с бачками? К сожалению, не так часто, как хотелось бы. Где-то приблизительно, может быть, раз в три месяца, вот так. Да. А про чем Лия вы будете Выиграть Лигу Чемпионов. Я как сейчас помню, когда был совсем маленьким. Когда играла Лига Чемпионов, была игра, и всегда такая так сказать, была мелодия, то есть и какие-то там видеонарезки каких-то футболистов. Но в основном мне очень сильно запомнился день, когда он делал так переступы, то есть и под музыку, под этот гимн Лиги Чемпионов, и я просто вставал с дивана и маленьким мячом повторял его трюки. поэтому всегда было мечта в Лиге Чемпионов. Олег какие были впечатления от работы с Гвардиолой? Самое положительное, и я за эти полтора месяца взял максимум полезного, что для себя только можно было. Таня из-за какой-то твой любимый игрок. Кто это? Роналдин. Ой, кумир детства был, Сита. Восхищался. Питание от Саши Денисова. какие в тебе думки, когда ты входишь на пол и играешь за сборную? Безусловно, ну, это большая честь. И ты чувствуешь, то, что за тебя переживает вся страна, и на тебя смотрит вся страна. И ты лицо этой страны, поэтому подвести Просто я не обязан, и просто я должен на, на поле отдаваться всего себя минуты, в каждом эпизоде, потому что у меня на груди мой герб страны, где я вырос, живу и буду всегда гордиться этой страной. На самом деле небольшой город, и, и если в городе живет приблизительно 300 тысяч, на стадионе вместимость 35, и на год выкуплено уже 30 тысяч абонементов. Поэтому каждый матч забит стадион полностью, и я уверен, что еще больше людей смотрят по телевизору, поэтому иногда узнают. Привет, Саша. Ты песни продолжаешь записывать? Я их никогда не записывал. Так могу исполнить, потому что музыка, я считаю, это очень здорово, потому что я меломан, и мне что понравится, то могу петь. Кстати, в основном я почти все знаю песни, поэтому если нужно... Кто вопрос задал? Простите. Ильнур Ахтям. Если нужно Ильнур, я могу любую. Какая самая любимая песня? Одну какую-то сложную выделить. Хорошо, я буду Вообще всю. Вот могу и, ну, кроме романа, наверное. А так что понравится вообще любое. Вообще. Следующее вопрос. Ведь Саша Кобана, чудово, ты представляешься в России ПСП? Да, хорошо, приняли. Я еще раз смотрю, в Европе менталитет такой, что каждый поможет, подскажет, объединится и поддержит тебя в любом минуту, Поэтому, на самом деле, в этом плане мне повезло. И я как-то горя нас в Росберге. Наверное, вот сколько я не ездил в сборную сюда, сейчас именно у нас в коллективе просто сумасшедшая атмосфера. Каждый друг друга поддерживает, общается. Нет такого, что там кто-то по кучам ходит все вместе, переживаем друг за друга и проводим время, так сказать, вместе не поодиночку комнате, поэтому все супер. Таня теперь от Марина Засенюк интересуется. какие твой идеал девочки? прежде всего, я люблю простоту. А она сразу бросается в глаза, как по Ну и, конечно, самая главная черта в человеке, даже не только у девушки, но если мы сейчас говорим за девушку, это скромность. Ее. И ее тоже не спрячешь. Все вижу. Поэтому самое главное простота. А там уже, естественно, своя красота, естественно, она должна быть, а не как у нас сейчас называют штукатурка. <laughs> Поэтому, наверное, простота, скромность и естественная красота. Еще готов не моем виде мои видео питания. В питание. Мы будем готовы так, же передать за питание в болевании. Всегда, я считаю, это только плюс, потому что нужно любыми путем сбежаться с болельщиками. Это наш 12-й игрок, и я с радостью с каждым пообщаюсь, кто придет. Какие питания запоминалось на бирже? Наверное, ну, все я могу сейчас каждый, в принципе, пересказать. Но самый такой интересный, где и... я затруднился с ответом, это про голландский чемпионат с русским. То есть нужно было попыхтеть, чтобы ответить. Добро, тогда я предлагаю тебе, у нас есть официальная программа, ты ее распишешь, и мы подаруем этой человеке, которая Да, так, отлично. Спасибо.